Друзі, хочу нагадати всім, що на календарі сьогодні 16 листопада, і саме цього дня в Україні відзначають день працівників радіо, телебачення та зв'язку. Мало хто знає, історія свята сягає ще 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як професійне свято. Нині ж до них долучилися телевізійники та представники. Інтернет змі цей день відзначають і фахівці зв'язку, що забезпечують роботу телефонних мереж і інтернету. Тож, користуючись нагодою, вітаю всіх колег, працівників радіо, голос надії, а також невтомних співробітників нашого кол-центру з професійним святом. І саме про роботу нашого телеканалу та про подію, яка чекає на нас в ефірі, цієї суботи говоритимемо за мить з нашим ранковим гостем. Залишайтеся з нами. Отож, у нашій студії сьогодні креативний продюсер телеканалу Надія Роман Орлов. Доброго ранку, Романе. Добрий. день. Дякуємо за те, що ти завітав сьогодні до нас. А сьогодні хотілося б поговорити про те, що на нас чекає цього цих вихідних цієї суботи, тому що готується як завжди, як щороку це відбувається, щось особливе. Розкажи взагалі про такий захід, як день надії, чому він проводиться і для чого взагалі. Да, спасибо. Дело в тому, що Телеканал он имеет, как бы, э, свой, может быть, такой особенный праздник, и да. каждый год э, телеканал хочет этот праздник разделить вместе с людьми, угу. со своими зрителями. Ведь Да, отпраздновать этот праздник для того, чтобы стать немножко ближе к людям. Вы знаете, вот сложилось какое-то такое раньше мнение еще при Советском Союзе, угу. что телевидение это что-то такое далекое, что-то такое, ну, для... Недосяжное. Не, да, недосягаемое для людей. А ну, дучи-то ну, не Так что можно потрогать. Да, и часто вот говорили, что вот по телевизору сказали, значит это авторитетность. Вот был большой барьер между зрителем и самим телеканалом или может быть программой какой-то. И вот день Нади – это как раз тот день, когда мы хотим, чтобы зрители вместе с телеканалом почувствовали такое единение, чтобы телеканал протянул такую руку, как бы руку и пригласил окунуться в Мир телевидения вместе со зрителем и сблизил. Вот это, думаю, что это очень важно для того, чтобы зритель чувствовал себя нужным и чувствовал себя, ну, не отстраненным mm -hmm. от телеканала щороку я знаю проходить день надії, ну, особливым чином, а, але цього року ще більш особливо. Але про, про цей рик трішечки пізніше. А, що щороку проходить Каждый год мы выбираем определенную тематику, так. чтобы в этот день говорить о чем-то особенном угу. Ну, например в прошлом году у нас было 20 лет радио голос Нади угу. и мы посвятили вот этот день надії празднованию вот такого скажем дня рождения радио угу. нашего ну а в этом году у нас особенная будет встреча посвящена немножко другой тематике хочу сказать что День Нади. Почему мы выбираем такую тематику, чтобы сконцентрировать на, на в нашей теме работу какого-то или нашего подразделения нашей медиагруппы, либо рассказать более конкретно о каких-то проектах, либо призвать к чему-то наших зрителей. То есть мы хотим раскрыть какую-то одну часть нашей как бы стороны угу, на угу. телеканале и вообще в принципе на медиагруппе, угу. медиагруппе Нади. Угу. Зазначается, это бывает в основе, так? Ну в да, в основном День, день Надеи вот как раз проходит где-то э, в середине э, ноября, угу. где-то в этих датах, когда мы э, знаем, что уже люди э, все сделали на, на огородах, да, там убрали все. Возможность спокойно провести этот день. Поэтому мы заранее анонсируем этот день, заранее говорим о том, что будет в этот день, и хотим как можно больше аудитории подключить. Угу. И не только нашей аудитории, а еще аудитории, которые ну, еще не знают про телеканал, новой аудитории. это. Угу, да. Ну, хорошо, же, напевно, что же в этом году должно произойти. И, кроме того, я хочу сказать нашим глядачам, что День Надежды отбудется уже в этой субботе, поэтому не пропустить, что произойдет в эту субботу. На екранах телеканалу Надія. Ви дізнаєтеся буквально за мить. Пропоную зараз переглянути невеличкий відеосюжет. Такий промо про те, що на вас чекає. Подивіться. Кожного року ми чекаємо на цей день і готуємо особливий ефір. Тому що це День телеканалу. Іменно на сьогодні ми розкажемо вам про наших досягненнях і нуждах. А також ви узнаєте о наших нових проектах, а також розповісти, як ви можете долучитися до команди медіагрупи Надія. А для вас, наших партнерів, ми приготували подарунки, адже ви для нас дуже важливі, дорогі наші зрителі, друзі. Ми в місті з вами будемо благодаріть Бога за його благословення. День надії ми бажаємо спілкуватись з вами. Дивіться у суботу, 19 листопада з 10 ранку, 9 годинний. марафон. Об'єднані партнерство. У прямом эфире на телеканале «Надія». Довольно интересный такой подход. Ну и... вот уже все секреты раскрылись в этом ролике. <laughs> ну да. так, але тут очень коротко, хотелось бы еще знати. знать. Но мы уже почули, да. что это будет целых 9 часов. Так, да. это, хочу церкви. сказать вам, что это впервые вообще на телеканале вот такой 9-часовой э, телемарафон. Это для нас первый, так? Да. Э, Во-первых, что это будет очень э, масштабно. Скажем, достаточно сложно для всей команды, потому что команда не увеличивается, а эфир увеличивается. Вы знаете, прямой эфир – это каждый раз, прямой эфир – это определенный стресс, определенные как бы, трудности, ну, сложности. Так. Да, все мы это знают, особенно те, кто работает на телеканале. Поэтому обеспечить прямой эфир 9 часов достаточно сложно и напряженно. Но у нас есть замечательная команда, которая, жертвуя своим временем, своими силами, сном уже две недели мы каждый день готовим этот эфир uh -huh. вот даже и раньше мы уже планировали как этот день сделать uh -huh. и вот уже мы как бы на на финишной прямой подготовки к этому дню хочу сказать что тему которую мы выбрали в этот год не просто так мы назвали день надеи объединенное партнерство что это означает это означает что мы Хотим впервые рассказать людям о партнерстве, партнерстве зрителей с телеканалом. Uh -huh. Мы хотим им раскрыть вот такую, знаете, э, возможность э, сотрудничать вместе с телеканалом. Не быть отделенными от телеканала, просто смотреть, просто... Э, Уч... Ну, просто как-то э, отдаленным по быть. Пассивно, по пассивно. Да, пассивно. По да. да. э, хотим, чтобы этот э, день стал э, таким ключевым моментом, толчком для того, чтобы приблизить и сблизить зрителя с телеканалом, чтобы зритель почувствовал себя участником телеканала, участником всех наших проектов. Э, дети почувствуют себя участниками проекта там детских, «Малюваки», mm -hmm. там ломастер. Э, более старший зритель почувствует себя участником других проектов. Для этого мы подготовили очень насыщенную программу. И ключевая мысль, которую мы хотим сказать весь день в этом празднике, чтобы все зрители, кто примут решение – Стать партнерами телеканалу могли это сделать в прямом эфире. Позвонить нам, написать нам э, свои пожелания. Мы хотим э, предложить... Тобто, тобто э, пропащу, тебя. Тобто, в принципе, протягом всех этих 9 годин, ну, майже там, так, э, да. я так понимаю, можно будет телефоновать в студию, и можно будет передать витание, так, або подяку, да, або благодарности, предложения какие-то. Открою вам секрет еще, что а, будут разыграны достаточно много призов. Ага. Поэтому я приглашаю все телезрителей, Цикало. звоните нам, и обязательно вы выиграете ну, какой-то интересный приз, который мы приготовили как для детей, так и для взрослых. То есть детям тоже можно будет телефоновать? Да, конечно. конечно. Mm -hmm. тобто, я так понимаю, нужно будет так, следовать за тем, что происходит в эфире, да, и да, да. все-таки брать участие. Будет этом... очень много интересных опытов, связанных с историей, которые связаны с телеканалом mm -hmm. или с медиагруппой mm -hmm. а, будет очень много гостей интересных вы увидите очень много а, того что происходит за кадром mm -hmm. чего еще не было известно mm -hmm. зрителю всегда интересно хочется а, посмотреть что же а там что, там да, что за же, да, это... происходит за кулисами mm -hmm. мы э, приоткроем завесу такую тайны и откроем и самое главное хотел сказать что мы хотим предложить зрителю стать нашим партнером в четырех направлениях. Угу. Какое из них каждый может выбрать сам? Первое ⁇ это молитвенное партнерство. Когда человек э, заявляет и говорит, что я даю обещание, молиться за команду телеканала, молиться за какой-то определенный проект, молиться за ведущих, молиться за процесс съемочный. Угу. Если человек принимает такое решение, он может пообещать это даже в прямом эфире. Или написать э, в наш колл-центр телефон и да, сказать, да. что я хочу быть молитвенным партнером. Да, я хочу угу. быть молитвенным партнером. И ваш контакт запишут, контакт этого телезрителя, и он будет официально уже у нас как наш партнер. партнер мы хотим подготовить для каждого такого партнера сертификат партнерства и особенный значок где написано ну будет написано угу. что я партнер телеканала надея угу. молодой молитва еще второе это информационное партнерство, когда человек обязуется, или можно сказать, принимает решение рассказывать о нашем телеканале всем людям, угу. рассказывать другим людям о телеканале, то же самое позвонивший и сказавший, заявивший об этом решении. Угу. Вот следующий вид партнерства это партнерство волонтерское. У нас очень много проектов, где мы нуждаемся в волонтерах в людях, которые могут час своего времени или несколько часов своего времени уделить, благодаря там своим знаниям и профессии уделить Талантам. помощь. Uh -huh. Телеканалу. Это может быть как операторство, непосредственное присутствие здесь, Там адми... на студии. На студии uh -huh. администрирование, другие удаленные как переводчики, редактора, Дизайн, сценаристы, да. дизайнеры, uh -huh. веб-дизайнеры. То есть, партнерство это тоже уделить часть своего времени. Часть своего для ресурса да, для, для поддержки угу. телеканала. Ну, и с, э, последний вид партнерства это финансовое партнерство. Угу. Это э, принять решение э, стабильно помогать телеканалу в развитии новых проектов. Финансовое. Финансово, да. Угу. Возможно. Это может быть какой-то определенный проект. Допустим, если ваш ребенок смотрит там детскую программу, uh -huh. там Малюваки, родители хотят поддержать этот проект и они стабильно каждый месяц выделяют какую-то определенную сумму для пожертвований на эту на про... конкретную программу, на на проект или программу. Uh -huh. Если у нас есть глобальные проекты, мы говорим о них. Например, там развитие радио точек uh -huh. новых. Uh -huh. Мы на нашем марафоне будет представлен один из проектов, куда мы будем собирать деньги. Это пока секрет, но вы ну, дизнаемся, знаете. Дизнаемся, да. дизнаемся, в Поэтому вот все эти четыре направления партнерства мы хотим, чтобы люди приняли один из них, ну для себя решили, что им более комфортно и что им подходит, ну и э, предлагаем вот таким э, совместным. Рука об руку і йти далі. Досить цікаво, дійсно. Досить цікавий план на суботу, на цей день надії, і віримо, що він буде мати гарний відгук у глядачів. Саме головне, що ці 9 годин ми хочемо провести місце з нашими зрителями. Так, я думаю, що вони не проти. Дякую, Роман, за те, що завітав сьогодні до нас. Хочу сказати нашим глядачам, що з нами був креативний продюсер телеканалу Надія. Роман Орлов, і можу від себе тільки сказати: дивіться, день надії у суботу, 19 листопада. Зараз у нас невеличка пауза, але ми не закінчуємо нашу програму, тому що у нас ще багато чого цікавого для вас.